Прочитайте, пожалуйста, стихотворение в защищенных Марлей окон. О защищенных Марлей окон, да. Да. Был такой поэт Юрий Кузнецов, довольно талантливый поэт, который очень, так сказать, был перунистом. Потому что, так сказать, была такая литераторы, которые сильно, значит, они такие были люди русские, настолько, что они отрицали Христа и христианство и говорили, что это уже не наша религия, наша, это вот язычество, это вот Перун, значит, Стрибок и другие, значит, славянские боги. И у него были такие гордые строчки: «Я пил из черепа отца», это как славянская какая-то якобы гладкая традиция, пить из черепа предка. Да, ну и у меня были такие стихи. Вот защищенных Марли. У зачищенных марлей окон на подмосковной старой даче две комнатушки и терраса, на лето взятые в наем, себе признаюсь ненароком, что мог бы жизнь прожить иначе. Жаль лет, потраченных напрасно, с тобой не прожитых вдвоем. Недугом медленным затронут, но я богаче не сломлен, припомнив о сыновнем долге у края каменной плиты. Я проследить пытаюсь хроной своей безвестной родословной, мой путь наметивший недолгий от темноты до темноты. Здесь третьим не был я к пол-литре, а был всегда третьим лишним на землях глинистых и вязких, которых не было родней. Я краска от другой палитры, так укатована Всевышним, и нет в крови моих славянских болотных северных корней. Сахой не вспарывал я землю, не рыскал с кистерем почаще, и ворон над каяной рея не трогал моего лица. Я белое, я хмутное хмельное зелье из белой я круглой чаши не пил, поскольку евреев не пьют из черепа отца. Что проку мне в степной полове, в речонках узеньких тарусских, в напеве песни однозвучной, что с детства в памяти жива, мой дед в губернском Могилеве писал с ошибками по-русски. Мои израильские внучки забудут русские слова. Я вывих древа родового, продукт диаспоры печальной, петля запутанной дороги, где вьюга заметает свет. Но Бог, что был вначале словом, дал здесь мне воздух изначальный, и сочетание звуков в слове, которому замены нет, не быть мне родиной любимым, страны не знать обетованной, но станут час, когда я сгину, замучен мачеху и злой, строка моя, смешавшись с дымом, российской песней безымянной, а плоть моя, смешавшись с глиной, российской горькой.